Друзья, я всех приветствую, и вы смотрите 4-й заключительный урок мастер-класса о том, как нарисовать свою первую картину пастелью. Сегодняшний урок явился логичным продолжением всех предыдущих 3 уроков, из которых вы узнали, что такое пастель, что это за материал, как перенести изображение с референса на свой рабочий лист и какие приемы и техники используются в пастели. Сегодня вы познакомитесь с таким понятием, как колорит картины и напишите свою первую картину пастелью, с чем я вас и поздравляю. Общий набор мелков, который нам понадобится, вы видите на своих экранах. Это от темно-синего и сине-зеленого до коричневого. Вся цветовая гамма, она повторяется, поскольку небо отражается в воде, и здесь будут одинаковые цвета. Горы и берег будет также написан в одной цветовой гамме. И костер. Для костра нам понадобятся белый, желтый, лимонный, оранжевый, немножко красноватого, коричневый, кирпичный такой цвет и темно-коричневый. Вот эти все цвета вы будете использовать в своей работе. Начну с понятия общий колорит картины. Если вы посмотрите на референс, то увидите, что преобладающим цветом на этой картине является синий. Этому есть вполне понятное логичное объяснение. Поскольку солнце село, то нету яркого теплого света, освещающего землю. Земля накрылась тенью, наступает ночь. Поэтому в этой картине преобладает холодная гамма цветов. К холодной гамме относятся, соответственно, синий, сине-зеленые, голубые оттенки. Именно эти цвета и являются превалирующими в данной работе. Поэтому их очень много в нашей палитре, да, то есть синий, светло-синий, голубой, белый, сине-зеленый, темно-синий. Эти цвета преобладающие. Именно они правят балом в данной работе. Я отложу мелки в сторону и буду обращаться к ним по мере надобности. В нашей работе также присутствует черный цвет. Хотя живопись не очень любит черный, но здесь он необходим. Как раз таки мы посмотрим, как работает прием слияния цветов. Как вы видите, для работы нам понадобилось небольшое количество цветов. Первое, с чего мы начнем, это небо. Мы берем синий. Вы можете отодвинуть их, чтобы они не мешали в работе. Не забываем о таком понятии, как точка насыщения. Цвета, конечно, лучше класть по горизонтали, так сказать, по форме предмета, да? Затем у нас подключается белый. Как вы помните из предыдущего урока, мы применяем технику растушевки и слияния цвета. Здесь можно немножко зайти на границы гор, и уже поверх неба у нас будут горы. Теперь цвета, которые мы нанесли, мы растушевываем. Здесь важно будет сохранять чистоту пальцев, поэтому при переходе одного цвета в другой и растушевывании границ между цветами обязательно утирайте их пальцы. Тогда не будет грязи, работа будет смотреться более свежей. И мокрыми пальцами в работу не лезем, то есть утираем пальцы до воздуха. Если где-то цвет просвечивает цвет фона, то значит мы прокладываем его немножко гуще, интенсивнее. И растираем всегда вдоль по форме предмета. Тогда предмет будет смотреться реалистичнее. Если вы добросовестно выполнили упражнение с прошлого урока, то этап, который мы сейчас делаем в работе, вам не должен показаться сложным. Очень важно здесь не замусолить цвет,
некоторую ясность его сохранить. Итак, у нас проложен цвет неба, который является фоном для гор. Теперь приступаем к написанию гор. Для гор нам понадобится темно-синий, сине-зеленый, голубой, черный и, пожалуй, все. Так. Начнем мы с вершины, которая виднеется вдалеке. И для нее мы выбрали светло-голубой цвет. Почему такой цвет? Он немножко отличается от нашего референса, но ничего страшного. За счет такого цвета будет возникать ощущение удаленности этой вершины от нас. Поскольку она дальше, соответственно, цвет ее не такой насыщенный, как передних вершин. Вот мы обозначили и растираем в обозначенных границах этот цвет. Он, возможно, где-то будет просвечивать розовый, но ничего страшного там нету. Оставляем эти просветы, возможно, даже это сыграет на руку. Так, вот мы проложили основные силуэты дальних гор, дальних вершин. И сейчас приступаем к нашим передним вершинам. Не забываем вытирать руки. Теперь мы берем черный цвет и у этой границы воды и гор прокладываем этим черным цветом, но стараясь накладывать таким образом, чтобы была еще возможность наложить другой цвет сверху. Так, вот мы обозначили. Вы заметили, да, что мы работаем как бы в нижней части гор и пока не прокладываем черный цвет вверху. Можно так слегка полупрозрачно его обозначить, но сильно не затушевывать эту область. Сейчас мы берем сине-зеленый или изумрудный и обозначаем поверх черного этим сине-зеленым цветом. Работаем такими штрихами боковой стороной мелка, не втираем ничего, не перемешиваем. Здесь уже можно детальнее выписать силуэты гор, вот так вот обозначить их более смело. Сейчас мы берем синий цвет и прокладываем этим синим цветом поверх черного и изумрудного. Синий может быть вот такой темно-синий, либо немного светлее. Вот, наверное, вы видите разницу этих цветов. Если у вас есть какой-либо из этих цветов, то берем любой из них.
И сейчас мы прописываем еще, детализируя этот участок. Здесь уже более четко можно обозначить границы вершин. Как вы видите, если посмотрите, прищурившись на фотографию референса, то горы самое темное место у нас на работе. Горы, потом немножко край берега и тень от костра. Но горы, они по площади самый большой темный объект. Поэтому здесь можете смело добавлять черного, не опасаясь. Еще немножко по краю пройду темным цветом. У вас в каких-то местах, поскольку мы сильно гору не растушевываем, может просвечиваться основа бумаги, но в этом ничего страшного нету. Пусть она пока побудет в таком состоянии. Потом, когда работа будет завершена, в каких-то местах, где это необходимо будет, мы затушуем эти участки фона. Итак, небо выполнили, горы выполнили. Теперь переходим к озеру. Вы видите, что озеро, оно как бы разделяется на две полосы. Светлая полоса и темная полоса. Я пересмотрела очень много фотографий. Действительно, такой эффект при закате солнца в горах возникает. Сложно объяснить, с чем это связано, но вот такой визуальный эффект есть. Поэтому, поскольку мы его видим, он действительно в природе существует, то мы его воспроизведем также и в своей работе. Так, поверхность воды, которая очень близко расположена к краю гор, мы тоже немножко пройдем черным цветом, совсем слегка, чуток, и, как вы обратили внимание, также по форме предмета. То есть река у нас имеет горизонтальную форму, либо там озеро, то есть поверхность воды у нас горизонтальная. Поэтому все штрихи мы кладем по форме предмета, по горизонтали. Затем мы берем этот светлый голубой цвет, который у нас был в этой части, и также по горизонтали прокладываем вот такими длинными штришками, работаем боковой частью и как бы ведем вдоль. Мы прокладываем цвет воды. По краям этого светлого места мы видим немножко темнее цвет, нежели здесь. И здесь присутствует даже такая слегка розовая полоска. Мы растушевываем этот участок, растушевываем вдоль по горизонтали, так же как накладывали штрихи. В этой части мы возьмем наш изумрудно-зеленый и немножко добавим его такими опять длинными штришками, совсем слегка, просто обозначив.
в этой части берем черный и еще раз прокладываем его более густым слоем. Вытираем обязательно руки, особенно после черного цвета. Черный очень опасный, нужно аккуратно работать. И такими аккуратными движениями растушевываем эти области. Добавим здесь чуть-чуть розовый. Вы же видите розовый цвет, да, по краю, то есть немножко бликует. Блик — это самое светлое место в работе. Вот здесь у нас, получается, отражает водная гладь, кусочек неба, и здесь немножко присутствует этот розовый цвет. Так, приступаем теперь к темной полоске, которая имеется у нас на воде. Для этого мы возьмем темно-синий цвет и также проложим его по диагонали. Ой, по горизонтали. Как вы видите, с боковых сторон находятся горы, которые отражаются в воде. Поэтому в этой части будет отражение гор, и оно более темное. Вот эти части более темные, нежели середина озера. Такими длинными штрихами прокладываем воду. Здесь же берем изумрудный и заполняем оставшиеся места, которые просвечивают фон. А здесь очень хорошая особенность пастели, то есть если мы не сильно надавливаем на мелок, то у нас получается эффект водной глади за счет вот этой прореженности и незаполненности. Так. Здесь у нас какие-то темные силуэты. Мы их можем обозначить черным мелком. И так немножко слегка, прям вот совсем еле-еле обозначить границу между светлой и темной частями озера. Угу. Так, что у нас имеется? У нас имеется отражение гор в воде, да? Поскольку гор у нас имеет некоторый наклон, то этот наклон необходимо также отразить на своем рисунке. То есть мы кладем по форме. И теперь берем розовый цвет. У края воды прокладываем розовый. С водой вообще работайте очень аккуратно, не нужно здесь сильного давления на мелок. Нужно работать острым как бы краем, вот этим ребром так называемым. И попытаться почувствовать, насколько это податливый материал, который позволяет использовать его и как графичный материал, да, то есть мы придаем форму предмета за счет линий, и как живописный материал, когда работаем только с цветом.
Так, и здесь же мы возьмем светло-голубой, который применяли в районе гор, и также его немножко проложим между розовым цветом, уже такими же длинными штрихами вдоль. Главное не бояться, работаем смелее, чувствуем мелок. Если вдруг есть страх, как это обычно бывает, страх белого листа, тогда прежде чем приступить к работе, можно размяться на маленьких форматах, то есть поделать упражнения, которые я показывала в прошлом уроке. Собственно, прошлый урок, он и имел целью не только познакомить вас с техникой рисования пастелью, но и немножко переключить вас на работу правого полушария, да? Тем самым расслабляется у нас левое полушарие, которое критично воспринимает все наши действия, и подключается правое полушарие, которое не дает оценок и помогает при творческой деятельности. Так что этот прием используйте на будущее, прежде чем начать работать. Если страшно, если не знаете, попрактикуйтесь на каком-то небольшом листочке, поделайте упражнения. И тем самым, приступая уже к основной работе, у вас будет и уверенность в руке, понимание, что делать. Так, следующим этапом у нас является граница воды и земли, берег. Для берега мы берем черный цвет и аккуратной полосой прокладываем. Время от времени важно, прищурившись, смотреть на нашу фотографию, чтобы понимать, не затемнили ли мы какой-то участок. То есть сразу видно, да, что самый темный участок на фото — это горы. Поэтому темнее гор уже ничего не может быть. Не должно быть, по крайней мере, на работе. Затем у нас идет полоса берега темная и тень от теневая сторона костра. Поэтому вот здесь тоже можно сразу проложить немножко вот этого цвета. Это даже не теневая сторона костра, а камни. Здесь прокладываем слегка, аккуратно очень работаем, слегка. И здесь тоже слегка проложили этот цвет. Затем берем наш любимый изумрудный. Хотя нет, знаете, давайте еще немного поработаем с черным цветом. Но прям не сильно. Ни в коем случае не заходите на полоску цвета, которую мы обозначили. Так, вот слегка мы проложили наш черный. И теперь берем сине-зеленый, изумрудный, и также прокладываем его. Можно слегка заходить на языки пламени, ну прям аккуратно очень. Так, я вот немножко залезла на полосу света, не повторяйте моих ошибок. И здесь тоже немножко прокладываем. Степень нажима на мелок здесь небольшая. Так, и берем темно-синий цвет.
сейчас мы возьмем, еще немножко поработаем с черным цветом. Здесь мы будем аккуратно его прокладывать, повторяя силуэт огня. То есть у нас как бы должно создаваться ощущение, что вокруг языков пламени самое темное место. И на контрасте темного со светлым реалистичность огня будет выше. Так, теперь мы растушевываем этот участок. Заметили, да, что здесь мы применяем такой прием, как слияние цветов. И сначала взяли черный, затем проложили изумрудный и синий. Мне кажется, здесь не хватает синего цвета, поэтому мы еще проходим этим. Всегда лучше не доделать, чем переделать. Поэтому, если есть сомнения, то вы сначала нанесите цвет, фон, не очень насыщенно, а затем уже по мере необходимости увеличивайте насыщенность цвета. Так, значит, видно, что немного просвечивается фон. Это мы исправим уже каким образом? Гуще положив основной наш цвет. Добавляем темно-синего, добавляем черного. Здесь очень плотно он идет, темно-синий цвет. И втираем пигмент в бумагу. Не забывая оставить полоску света. Кстати, фон бумаги играет нам на руку вот именно в этом месте, потому что полоска света, она по тону одинаковая с тоном бумаги. Здесь будет большим плюсом, что даже в каких-то местах бумага будет просвечиваться, потому что цвет тот самый нужный нам. Растушевку производим также по горизонтали. Теперь приступаем к нашему главному персонажу. Это костер. Для костра мы возьмем белый цвет. Центральную часть огня заполним вот таким белым цветом. Не бойтесь, накладывайте его смелее. Остатки можно аккуратно сдуть, либо стряхнуть. Сейчас еще немножко пройду по краю. Затем мы берем с вами лимонно-желтый, вот такой цвет, и ребром мелка, желательно не очень толстым, прокладываем вот этот участок. Вспомним наши упражнения, да, и попытаемся воспроизвести вот это линиями движения пламени. Здесь я возьму белый, вот как бы тоже. Желтым цветом идем по периметру. И немножко добавляем его в сердце огня. Так, и теперь берем наш оранжевый цвет. И еще проходим по периметру.
Здесь я прокладываю немножко черным для контраста. Все не нужные нам участки мы можем вымокать клячкой. Например, вот здесь участок немножко грязно получился. Я вымакиваю цвет клячкой аккуратненько. Таким образом работаем. Так, продолжаем пламя вырисовывать. Пламя — это наш главный герой, поэтому он должен, огонь вернее, поэтому он должен получиться максимально естественно. Еще берем темно-коричневый цвет и добавляем немножко контрастности этим цветом. Им же мы прорисовываем наши дрова. Здесь линия увереннее идет, здесь она как бы растворяется в огне. Также вот это растворяется. И растворяется. Берем кирпично-коричневый наш цвет, очень близкий к цвету бумаги, и прокладываем светлые части этих бревнышек. То есть у нас как бы бревнышко состоит из двух полосок. И здесь немножко добавляем живости. За счет вот этих резких и точных движений. Работаем чистыми пальцами. Сейчас мы займемся вот этой светлой полосой. Для этого мы возьмем наш кирпично-красный цвет и вот такими движениями вдоль можно немножко поиграть. Такими короткими штрихами проложим вот эту полоску света. И с этой стороны. А здесь мы также немножко проложим синего и сделаем ее не совсем горизонтальной, но немного закруглим эти границы. Здесь же немножко возьмем черного. И здесь проложим черного. Так. Прокладываем немножко оранжевого. Так, и дальше продолжаем работать с этим кирпично-коричневым цветом. Здесь же добавляем оранжевого. Тоже такими отрывистыми штрихами, как бы пламя как будто бы играет на поверхности.
Если вы прищурите взгляд, то вы должны почувствовать за счет движения штрихов вот эту динамику, которую дают языки пламени. Так, и здесь еще мы можем добавить немного синего. И немножко черного у краев огня и растушевать потом этот цвет. Здесь мы добавляем черного цвета в камни, которые лежат рядышком. На камнях есть светлая и темная сторона. Светлая сторона — это то, что от огня. Поэтому здесь можно тоже их немножко обозначить. Так. Берем коричневый цвет, очень близкий к цвету фона, и прокладываем еще вот в этой части немного такими немножко резкими движениями. И здесь слегка, прям вот еле-еле. И слегка растушевываем эти области. Здесь достаточно яркое место, мы его осветим этим оранжевым цветом. Здесь оно менее светлое. То есть всегда сравниваем, где светлее, где темнее. Здесь светлее, чем здесь, поэтому здесь больше оранжевого, чем здесь. Теперь, когда у нас закрыта цветом вся работа, мы прищуриваем взгляд и видим, что вот эта полоска достаточно светлая. По крайней мере, у меня она такой вышла. Я хочу ее погасить, поэтому я беру изумрудный цвет и добавляю немножко больше бликов темных на воде. Таким вот образом. Теперь нам необходимо доработать пламя огня и поставить финальные штрихи. Финалом в нашей работе будут искры. Здесь у нас есть какая-то темная полоска, ее мы отразим. Здесь у нас тоже немножко есть тень. Здесь есть слегка заметные теплые пятна от костра. Теплые, потому что работаем теплой цветовой гаммой. Слегка тут есть, но сильно не пестрим, чтобы эти места не конкурировали, потому что это место, оно гораздо светлее, чем вот это место. Теперь немножко затушуем горы, чтобы они были менее яркими. Сейчас берем с вами мелок оранжевого цвета и ставим буквально финальные штрихи в работе. Работаем точками, либо такими хаотичными движениями, напоминающими
прямые. Чем свободней будет идти рука, тем естественнее получится искры от огня. Слишком много не чистим. Примерно вот таким образом это будет выглядеть. И вот огонь у нас заполыхал. Итак, я вас поздравляю. Вы создали свою первую картину пастелью, освоили базовые навыки владения материалом, которые позволят вам двигаться дальше на своем творческом пути. Всем пока-пока и до встречи в новых уроках.